Принимать отхаркивающие препараты при сухом кашле — это очень нехорошо. Я бы даже сказал так, не полезно. Потому что отхаркивающие препараты, они стимулируют выработку мокроты и стимулируют ее отхождение. А у вас кашель сухой, у вас нет мокроты, и не нужно ее специально вырабатывать, пытаться стимулировать. Поэтому если вы будете принимать при сухом кашле отхаркивающие средства, вы просто у вас будет усиливаться сухой кашель, но никакой продукции мокроты не будет. Тут есть другой нюанс. Бывает, что мокрота есть, но пациент не может понять, есть она у него или нет. И для этого нужен врач, который с помощью фонендоскопа слышит, есть хрипы у пациента или нету. Вот если у вас ничего не откашливается, а хрипы есть, вот тогда отхаркивающие препараты нужны. А если у вас сухой кашель, но при этом мокроты нет, врач хрипы не слышит, тогда отхаркивающие препараты не нужны. Здесь нужны будут противокашлевые средства. Но понять это объективно может только доктор, который вас аускультирует и осматривает.